Всем привет, а это Huawei P9. Huawei P9 это флагман известной китайской компании Huawei и его достоинство это тонкий металлический корпус, двойная камера, созданная совместно с немецкой компанией Leica и многое другое, но давайте теперь обо всем по порядку. В руке P9 ощущается довольно компактным и им удобно пользоваться одной рукой. Кстати смартфон весит всего 144 грамма. Смартфон получил тонкий монолитный корпус, а толщина его составляет всего 7 мм. Одновременно с этим у модели 5 2 дисплей с довольно тонкими рамками, поэтому обычному пользователю может показаться, что дисплей занимает практически всю фронтальную панель. Что касается дисплея, то тут IPS матрица с разрешением Full HD, при этом плотность пикселей составляет 423 ppi. Сам дисплей прикрыт защитным стеклом Gorilla Glass 4. Теперь немного про сам экран, у него довольно большие угла обзора и отличный диапазон настройки яркости, которого хватает и на яркий день и в темноте дискомфорт не доставит. Цветопередача тут перенасыщенная, но все же довольно приятная и ее можно изменить в настройках. Лицевая панель прикрыта скругленным 2.5D стеклом. Над экраном мы видим решетку разговорного динамика, фронтальную камеру на 8 мегапикселей, различные датчики и светодиод пропущенных событий. Слева же находится гибридный лоток для сим карты и карт памяти microSD. И тут все зависит от модификации, но об этом чуть позже. Справа же находится качелька регулировки Громкости и клавиша питания. Она имеет небольшой рельеф, чтобы ее можно было различить на ощупь. Сверху одиноко расположился микрофон, а внизу USB Type-C версии 2.0, 3,5 мм разъем для наушников и решетка мультимедийного динамика. На заднейшей стороне располагается глянцевая стеклянная ставка, на которой находится двойная основная камера рядом с двойной вспышка, лазерный автофокус и логотип лейка, а чуть ниже находится сканер отпечатки пальцев. Huawei P9 построен на чипсете собственного производства, это HiSilicon Kirin 955, плюс ко всему в добавок идет 3 или 4 гигабайта оперативной памяти. Что касается производительности, то в повседневном использовании смартфон просто летает, а в играх обстоит все следующим образом. Большинство игр тут пойдет на средневысоких настройках графики. В синтетических тестах результаты следующие. Geekbench 4 одноядерный режим около 1800 баллов, многоядерный режим почти 5300. В Antutu это около 100 тысяч баллов. Работает смартфон под управлением Android Marshmallow с фирменной оболочкой Motion UI 4.1, но уже любой желающий может поставить себе бету версию Android Nougat. Что касается самой оболочки, тут тут все на любителя, она кому-то нравится, кому-то нет. Из интересности стоит отметить следующее, тут нет привычного многим списка приложений, все иконки располагаются прямо на рабочем столе. Можно например сделать Скриншот по стукиванию костяшки по экрану. Плюс ко всему этой самой костяшкой можно сделать скриншот определенной области экрана. Также одновременно можно перетаскивать несколько ярлыков приложений. И это оказалось очень удобным. Ну и конечно же есть режим для управления одной рукой. Для этого надо сделать свайп слева направо по наэкранным клавишам. А вообще P9 доступен в нескольких версиях. Это L09, L19 и L29. А различия между ними сейчас на вашем экране, но тут стоит обратить внимание на то, что поддержка NFC есть только у модели L09. Как говорилось выше, на задней стороне устройства расположился сканер отпечатков пальцев. Сканер тут довольно быстрый и точный, но если у вас влажные пальцы, то он начинает подзадумываться. Помимо безопасности, сканер тут играет небольшую роль в интерфейсе самой системы. Например, для того, чтобы отключить будильник, надо подержать палец на сканере. Также, если по сканеру провести вниз, то откроется шторка уведомлений. И еще можно просматривать фотографии, делая свайпы слева направо. Ну и давайте поговорим про самое интересное, это про камеры. Основная камера это два модуля по 12 мегапикселей. Они построены на фотомодулях Sony IMX286. Размер пикселя составляет 1,25 микрон и имеет широкоугольные 27 миллиметровые линзы с диафрагмой f2.2. Одна камера снимает в цветовом пространстве RGB, вторая вторая же монохромная и снимает черно-белые фотографии. После спуска затвора процессор совмещает полученные снимки и тем самым получается более четкий кадр с широким динамическим диапазоном и мягким боке. А на деле получается немного другой результат, снимки с закрытой черно-белой камеры никак не отличаются от снимков сделанных на обычную камеру. Но стоит отметить, что качество самих фотографий получается на довольно хорошем уровне, не Samsung конечно, но что-то очень близкое. Также стоит отметить ручные настройки и съемка в RAW. Если вы вообще знаете, что это такое и как этим пользоваться, то у вас получатся вот такие вот снимки. И если вы думаете, что сможете добиться таких же результатов в черно-белых фотографиях, просто сняв на любой другой смартфон и накинуть сверху черно-белый фильтр, то это не так. На выходе у вас получится совсем другой результат. Смотрите сами. Отдельного внимания заслуживают приложение камера. Это наверное самое удобное и функциональное приложение камеры которым я пользовался. Тут очень много различных режимов съемки, всяких фильтров и дополнительных настроек. Допустим мы захотели поснимать таймлапс, пожалуйста, тут есть такой режим. Или же мы захотели поснимать что-то на длинной выдержке и опять же все это есть в стандартном приложении. Ну и вдобавок ко всему тут есть безумно удобный и в тот же момент простой в освоении ручной режим. То есть вам больше не надо скачивать какое-то большое количество сторонних программ, все это уже есть в стандартном приложении и это безумно удобно. Видео тут пишется максимум в разрешении 1080p в 60 кадрах в секунду, нет никакого 4К. Что касается качества самого видео, то он на довольно среднем уровне, так как нет стабилизации, увы. Что касается автономной работы, то смартфон получил несъемный аккумулятор емкости 3000 мАч. В цифрах это получается около 10 часов просмотра видео и 3-3,5 часа в играх. А так смартфона хватает ровно на один световой день, это с раннего утра и до поздней ночи Есть тут и быстрая зарядка от 0 до 40 процентов смартфон заряжается за 30 минут, а полная зарядка займет около 2 часов. Понравилось и то, что можно перевести смартфон в режим энергосбережения путем снижения разрешения экрана до 720p. Таким образом, смартфон у вас проживет чуть дольше, и плюс ко всему можно получить больше FPS в тех же самых играх. Да и к тому же, это самая лучшая реализация энергосбережения, поскольку в других смартфонах все начинает просто дико тормозить. Huawei P9 доступен в 6 разных цветах, и плюс совсем недавно было представлено два новых цвета, это красный и синий. А сам смартфон обойдется вам в 40 тысяч рублей. Ну а в итоге перед нами сбалансированный смартфон для любителей мобильной фотографии за довольно вменяемый ценник. Да, он со своими какими-то недостатками, но куда же без них. Вот в принципе и все. Спасибо за внимание и всем пока.